Если звезды так далеко, почему я могу рукой достать до любой? Если мир просто шар, почему не найдется иглы, от которой он лопнул бы? Почему пополам? Неужели что цело ущербно? Почему традиционно на всех школьных досках пишут белым, скрипящим мелом? Почему я одна, когда кто-то рядом, но стоит уйти, и меня становится больше? Почему провода передают сигналы сквозь дни и ночи, даже если слова чья-то боль? Давай просто молчать. Я черчу на песке зигзаги, ты ходишь по земле ногами, флаги, как прежде, реют над полюсами. Север, юг, минус, плюс, сломанные линии, ни черта не видно, прости меня, слышишь? Я ничего не хочу. У меня температура, и молоко, и мысли, спрятанные между томами Есенина и Фуко, и миллион на них ржавых уже замков. Вопросы, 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 одни за другим, как папиросы, только без упоения и не в затяг. Дома куда лучше, чем в гостях, особенно если дома никто не ждет. Простите меня за мой смертоносный рот и скажите, как так? Ведь звезды так далеко, а я все еще могу рукой до любой. Спросишь, помню ли, как забыть? Ехать долго, еще дольше жить. Рельсов длинная тонкая нить вероломно ведет вперед. Я сквозь холод январских вьюг, как бездомный голодный волк, шла к тебе и молила, друг, не молчи, ну а ты умолк. Ехать долго и нет причин возвращаться к себе домой, словно сердце стучит прибой, словно бредище шептала мой. За окном летят провода, донося до тебя мое «да» и моля «поезда, поезда, отвезите меня к нему». Отвезли, ну а толку ноль. Я тянусь, просыпая соль по всей скатерти. В сердце боль, но и это когда-то пройдет. У меня теперь все хорошо. Не пишу сопливых стихов, и прочитан не весь, а шо. Затянулись рубцы от швов. У меня теперь новый зверь. Не волчонок, не смотрит в лес. И мне хочется быть нежней. Не тогда, а теперь. Теперь. Я лежу без рук, я пытаюсь открыть глаза. У меня за спиной бесконечность земных равнин. По плечу обгоревшему ползет дождевая слеза. Чьи-то губы шепчут на ухо, туда нельзя. Но я продолжаю тонуть в белом море спин. Надо мною небо, огромная злая пасть. Надо мною мир, подо мною, возможно, ад. Я держусь зубами за небо, боюсь упасть, но меня тянут вниз. Господи, что за напасть? И противно шепчут, не оглядывайся назад. Темнота, не хочу, отпусти, отпусти, я прощаю вас только, верните домой. Там внизу толпятся мои палачи и кричат, что хотят танцевать со мной. Я закрою глаза и качну головой, в этом мире не прав тот, кто выше стоит. Чьи-то губы шептали мне вслед «постой и прости», я ответила «Бог простит». Я бежала, бежала сквозь снег и льды, через жизнь и животный предательский страх за мной следом бежал отголосок беды с моим сердцем, зажатым в больших руках. Я споткнулась, и сразу черно, темно, и толпятся вокруг мои страшные сны, чей-то голос виню, чей-то голос вино. Вам, конечно, всем вообще все равно, вы поклонники кассового кино, нерожденные дети французской весны, но прошу, пожалейте и вы меня. Мои сны — это худшее, что есть в вас. И ваш мир ни за что не стану менять, если каждый возьмется меня обнять и заставить спать, не смыкая глаз. Жаль, что я совсем не рисую. Я бы рисовала тебя таким, каким бы ты был, если бы не был собой. Жаль, что я не смогу описать прибой так, чтобы шум слышался в каждом слове. Жаль, что я не летаю. Я парила бы выше любых птиц, бороздящих небесных простор, выше неба и самых высоких гор, задевая руками звезды. Жаль, что время проходит мимо, забирая с собой лучших и дорогих, забывая любовь и сны, мне до прихода новой весны так долго еще. Жаль, что я забываю писать. Лучше бы спать забывала, в словах порой больше правды. Выбрать гадальные карты не прогадаешь.
Жаль, что любовь равносильна смерти. Кто любит, тот обречен погибать за двоих. Прости за мой глупый стих и ужасный характер. Жаль, что я не умею любить. Любовь для меня слишком сложна в своей простоте. Ты, находясь на моей чистоте, не слышишь меня. Так глупо что-то менять, но все же я биение сердца каждого чувствую кожей и подпеваю. С твоим же пою в унисон. Сбудься, прошу, ненавистно любимый сон. Мне организаторы не сказали о лимите, поэтому я вас буду долго мучить. По собственному желанию. Да, хорошо. Когда станет стыдно, да уж. Совесть замучает. Когда я была маленькой, я отрицала все то, что могла отрицать. Теперь стала старше. Теперь соглашаюсь со всем, лишь бы дали поспать лишних 15 минут. Теперь мне жмут старые платья в груди, ты просишь не уходить, ты просишь побыть со мной. Куда? Каждое мое домой, значит, от тебя прочь. Знаешь, за что я влюблена в каждую ночь? Не знаешь. А кто-то когда-то, возможно, знал. И сам отрицался на свете, когда был мал. Давай я скажу тебе то, о чем молчу каждый день. Скажу, что устала, скажу, что ужасно лень вставать на работу. Замкнутый круг. Сменяя собой друг друга, заботы и хлопоты проносятся сквозь меня. Не хочется что-то менять, но хочется быть собой, с тобой. И чтобы прибой нас баюкал, спасая двое, уже полноценная стая, если умеют летать. В полете тишь, в полете гладь океанская, кажется, гладью стали. Кем бы мы были и кем бы стали, если бы делали то, чего вправду хочется. Меньше было бы одиночества в каждых глазах. Еще я хочу, чтобы мир сегодня затих. Чтобы каждый циничный псих поверил в мечту. Законы, которые чту, взывают к сердцу, скорее к сердцу, чем к разуму. Одно с другим, правда, не слишком связано, отсюда, возможно, все беды. Это как обувать без шнурков, кеды, вроде бы ноги в тепле, но велика вероятность упасть. Еще, не путайте, пожалуйста, любовь и страсть. Не обманывайте себя. Еще, пожалуйста, уходя, всегда закрывайте дверь плотно. Тогда, поверь, за ней будут помнить только хорошее. А плохое, ненужное ноша будет свалено в кучу старых моих потерь. Всего не сказать, все можно только прочувствовать. Теперь мое сердце грустное, полно, пусто ли. Теперь закрываю рот и иду ко дну. Не оставляй больше меня одну. Мне уже нравится этот день. Мне нравится туман, спустившийся на город, и листья, прилипшие к асфальту, тоже не могут не радовать. Мне нравится думать, что когда-нибудь в такую погоду нам будет лень, мы не захотим выходить из дома и будем сидеть там целые сутки, попивая травяной чай. Или отправимся гулять по полям, я буду бежать вперед, кричать «догоняй!», а ты будешь кричать вслед «не убегай от меня так далеко». И я не убегу, я навсегда останусь. Буду греть для тебя молоко с медом, когда ты заболеешь. Видишь? Ты меня греешь взглядом одним. Мои дороги никогда не приведут меня в Рим, только к тебе. И ты будешь счастлив. Ты будешь спрашивать, как мне удается делать это дело одновременно, и почему у меня сбиты колени и в волосах солома. Спросишь, почему каждую третью пятницу я не ночую дома и прихожу под утро. Я скажу, что смутно все помню, сяду на подоконник. Ты подойдешь, назовешь птиц и погладишь по волосам. Знаешь, когда ты сам, я за спиной стою. Берегу твой сон. И ветер октябрьский поет со мной в унисон, чтобы ты лучше спал. Говори со мной ласковей, слушай меня внимательно. Я умею любить, я умею прощать предателей. Обнимай меня крепко, будь со мной заодно. Говори со мной, лишь говори со мной. Принимай ближе к сердцу все мои слезы тебе, забывай мои сны, влюбляйся в ночной прибой, отражайся небом в купленном серебре. Говори со мной, ты говори со мной. Не дави на жалость, если вдруг был неправ. Приходи ко мне, забывая дорогу домой, не ругай за помаду, полюбившую твой рукав. И всегда, пока можешь, всегда говори со мной.
узнавай в толпе среди безумных лиц. Подавай мне руку и называй родной. Оставляй на мне тень от своих ресниц. И говори, говори, говори со мной. Сколько дышу, сколько живу всегда. Помню, что я когда-то стану землей. Ну а пока я говорю всем «да», лишь бы хоть кто-то поговорил со мной. А ты знаешь, ты меня никогда ведь не видел голой. Так чтоб душу настежь без масок и карнавала, когда я пятиклассник с опаской курящей за школой, когда жажду жизни, которой мне вечно мало. А ты знаешь, ты меня никогда ведь не видел тихой. Я ведь даже в тоске не могла избежать надрыва. Мои мысли и действия — пыльный монгольский вихрь, закруживший тебя на самом краю обрыва. А ты знаешь, ты меня никогда ведь не видел слабой. Даже в самых больших поражениях царила сила, а сейчас раскололась душа на январских ухабах, и февральская стужа сердце мое разбила. И последний стих памяти одного человека. «Между мной и тобой вечность и птичий крик. Между мной и тобой пропасть неровня Марианской впадине. Между мной и тобой забытый давно язык и покрывшая бронзу китайскую зеленоватая патина.